Один из самых сложных Дакаров позади. Таких испытаний, ловушек и поломок техники не было давно. До последнего этапа пилоты не могли расслабиться и выигрывали гонки только на характере. Такой изнуряющий, очень много камней, очень много русел жестких. Вот. И навигация тоже была непростая. Плюс в конце дюны. Дюны вроде не очень высокие, не такие прямо сложные, но усложнялось тем, что очень много камней в этих дюнах. Поэтому было не просто там пилотировать, нужно было постоянно куда-то уходить. На машине Каргинова камнем разрушила корпус коробки передач и начало вытекать масло. КАМАЗ смог самостоятельно преодолеть 100 километров Лиазона и добраться до бивуака на 1/4 передаче. Не знаю, 10 километров в час машина разогналась и вот дотянула. Как говорится, КАМАЗ всегда дотягивает, дотянул до своих и остановился. Видимо, пробили камнем коробку передач, как уже посмотрели специалисты. Стало вытекать масло и, соответственно, конечно, передачи перестали включаться. Машина задачу выполнила, справилась, дотянула. По предварительным результатам пьедестал останется за синей армадой. Дмитрий Сотников должен получить главного золотого бедуина уже 18-го для КАМАЗа. Среди претендентов на призы Антон Шибалов и Айрат Мардеев. Сегодня получилось приехать первыми. Несмотря на этот протяженный день, самый длинный спецучасток за эту гонку. И, я скажу, один из самых сложных, потому что, несмотря на протяженность, было очень много камней, опять же, русел, навигации. И добавили еще под концовку организаторы дюн. Сегодня финал гонки. Ждем самых последних новостей с ралли. В Татарстане наших гонщиков ждут родственники, друзья и коллеги. Радик Фархулин, Алмаз Гафиатов, ТНВ, Саудовская Аравия. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.